Доброго дня, вітаю всіх учасників конференції. Мене звуть Коренів Анатолій, я лікар реабілітолог працював керівником реабілітаційного центру для військових в Португалії. Зараз відкриваємо великий проєкт мережа реабілітаційних центрів, де будуть реабілітатуватися і військові, і громадянські особи, цивільні особи. Я хотів би розказати про технологію, за допомогою якої ми лікуємо наших пацієнтів. Технологія стара радянська. Я вибачаюся, що перейду на російську мову, але дуже багато специфічних термінів легше буде розказати російською мовою. Технологія создана в 70-х годах Совського Союзу. где-то лет 20 до развала СССР, она успешно отрабатывалась. Опорным институтом, которым я занимался, был Институт низких температур в Харькове. Курилова, это Королев. И технология делалась под кремлевских небожителей Руководство Советского Союза. Была поставлена цель извлечь из лекарственных растений все полезное вещество, не поднимая температуру. Проблема в том, что лекарственные растения, я думаю, никто не сомневается в их истинной силе. Лекарственные растения, лекарственные грибы. Проблема в методе извлечения этого всего, всех биологически активных веществ из сырья, из травы. Все существующие технологии практически сопряжены с высокой температурой скажем, мало кто знает, что обозначение или термин пресс холодного отжима или масла холодного отжима на самом деле является таковым. Внутри этой железной штуки за счет мощных электромоторов и большого давления создается большая температура. Температура внутри пресса, экструдера, даже без нагрева шнеков, приблизительно равняется 170 градусам и выше. Если включается подогрев, то там цифра гораздо больше. Потому получается ситуация, что мы сварили яйцо крутую, подложили его под кочку и ждем птенцов, а вдруг вылупится. И то что-то из полезных веществ еще сохраняется. Экстракция лекарственных растений, массы лекарственных растений, происходит с помощью инертных газов. Они, потому, считаются инертными, что не вступают ни в какую реакцию с другими э, веществами. Потому газ, заходя внутрь экстрактора, забирает на себя весь липофильный комплекс, все полезное, что нам нужно и потом в конце экстракции в стерильном виде, потому что через газ не способны проникнуть ни одни бактерии и вирусы, мы получаем продукт. Правильно назвать его даже не экстрактом, не маслом, а экстрактом. Он более концентрирован, чем те масла, с которыми мы сталкиваемся. Есть технология СО2 экстракции. Она сейчас довольно популярна, но в ней тоже много минусов. Создавая давление до 500-550 атмосфер, естественно, мы не можем не получить температуру. Второе, что углекислый газ является очень сильным окислителем. Потому что если у нас кислотное число масел на уровне 3-4%, то после CO2-экстракции не менее 25%. Ну и, естественно, стоимость этих аппаратов, она отличается от наших приблизительно на целый порядок. То есть раз в 10 больше. Получается, что экстракт, который выходит после нашей установки, а мы предлагаем не одну установку, а целый производственный комплекс, который включает в себя подготовку сырья, это сушка, нужное измельчение, Сама экстракция. Возможно, перед экстракцией газовой мы ставим экструдер, то есть механический пресс, его разрегулируем и забираем масло предварительно, если большая масличность. Скажем, в масле в семечки технической конопли находится порядка 40% масла, потому мы верхушку быстро снимаем легко прессом а остальное дожимаем уже газом. После этого идет э, розлив. Э, больше мы практикуем капсулирование, потому что внутри желатиновой капсулы очень хорошо сохраняются биологически активные вещества. Они не окисляются на воздухе. При попадании внутрь желудочно-кишечного тракта они э, проходят кишечник с агрессивной средой и уже растворяются внутри э, желудок, э, извините, и растворяются уже внутри кишечника. Потому о -о технология экстракции жиженными газами не вносит изменения в саму химическую структуру, о -о не повышает температуру, сохраняя все биологически активные вещества. К слову, витамин С практически полностью исчезает после приблизительно 42 градусов температуры. Больше его почти нету. За счет экстракции инертными газами у нас получаются масла чистые от микробиологического загрязнения. И не требует уже больше никакого, никаких консервантов. И потому очень долго сохраняется. Второй продукт, который зачастую получается после экстракции, на примере там, семечки, технические конопли, льна, амаранта, тыквы. Вторым продуктом, кроме масла, у нас получается протеин. Но за счет того, что мы забрали 99,85 масла, у нас получается продукт полностью обезжиренный. Если в протеине нет остатка масла, естественно, нечему прогоркать, окисляться, этот продукт сохраняется очень долго. Ну, до 5 лет гарантированно. В нашем арсенале большое количество газов и миксов газов, которые позволяют нам очень деликатно и нежно вынуть те вещества, которые нам нужны, и не захватить балласты. Если кто-то видел большинство CO2 экстрактов, особенно там каннабиса, то они все зеленого цвета. Зеленый цвет создает хлорофил как для лечения пациентов это низкокачественный продукт, большой ценности не представляющий, но он быстро окисляется и через несколько месяцев портит уже все масло. Это, это факт. Комплексы мы поставляем под потребности клиентов. Хочу привести характерный пример. Сейчас проектируется установка для извлечения каннабиса, так как в Украине принят закон о каннабисе. И э, руководство предприятия был задан вопрос, э, будет ли эта установка, этот комплекс задействован полностью только одним каннабисом. Естественно, такого количества растений они выращивать не могут, потому в свободное время, чтобы не проставил оборудование, они будут экстрагировать другие виды трав и получать полную линейку. Плюс в мире лекарственных растений практически никогда не работают монорастения. Они всегда лучше работают в сочетании с другими травами. Ну вы, наверное, знаете, что травники редко назначают одну траву, назначают сборы. Точно так же действия растений усиливается, когда оно работает в правильно подобранной паре. Хотел бы еще уделить внимание, ради чего эта технология делается, и ради чего мы извлекаем эти лекарственные масла, шроты, протеины и другие продукты функционального питания. Поставлена задача, и мы ее выполним, по созданию сети реабилитационных центров. Проблематика нашей страны в связи с войной, проблема лечения ребят после фронта с посттравматическим синдромом, с другими последствиями ранений, очень серьезная. Потому даже если будет создано несколько тысяч центров, они все равно будут иметь полную загрузку. Понимая, что реабилитацию воин должен проходить даже не разу в год, а желательно пару раз в год. И какое-то довольно продолжительное время, не один год, не два, не три, пока не стабилизируется состояние. Потому есть цель создать сеть. В нашей системе не важно, кто будет собственником каждого реабилитационного центра внутри. Даже, в принципе, любая гостиница с хорошими условиями проживания, в состоянии это сделать. Мы сверху предлагаем платформу медицинскую, специалистов, и через непродолжительное время эта гостиница начинает работать как реабилитационный центр. Стараемся в разных странах сделать к реабилитационному центру еще дополнительное свое производство из лекарственных трав растений, высших грибов, продукты функционального питания, для того, чтобы, давая максимально свежий продукт пациентам, а в условиях сети это имеет возможность обмениваться этими продуктами. Потому что в Португалии мы делаем масла со своих эндемических трав, местных условно и произрастающих на небольшом радиусе от нас в Украине сделать свои. У меня установки работают в Таджикистане, Азербайджане, Болгарии, Украине. То есть получается довольно серьезная линейка медицинских, натуральных биологических продуктов, которая в состоянии помочь нашим пациентам. Потому что, как показала практика, работа с искусственными продуктами, антидепрессантами большого эффекта не имеет. Большинство военнослужащих от антидепрессантов отказываются, а те, кто их и принимает, ну, не получают желательный эффект. Так что прошу присоединиться к созданию сети. Сеть должна иметь какое-то общее название, которое всех устраивает. Общую платформу, естественно, обмен опыта очень ценным между существующими центрами приглашаю вас прислониться к этому благородному делу. Большое спасибо за внимание.